UFC всегда гонится за хайпом. Так было, так есть и так будет. Именно поэтому Дана Уайт и его матчмейкеры решили не давать Колби Ковингтону титульный бой, а выставили на тайтл-шот в полусреднем весе более раскрученного бойца. 25 апреля, заполненная до отказа арена Хьюстон Рокетс, номерной UFC 261 и бой между Хорхе Масвидалем и Камару Усманом. Хочешь узнать, кто выиграет в битве? Наливай чаек, ставь лайк и погнали. Для начала окунемся в историю. Первый бой между Камару и Хорхе стал неожиданностью. Масвидаль даже не готовился к схватке с чемпом за 2 недели до номинальной даты, но у ковида были свои планы. С тайтл-шота слетел Гилберт Бёрнс, а спасти турнир был призван Геймбред. Несмотря на недельную подготовку к бою и скорейшую весогонку, боец выдал качественное выступление против доминирующего чемпа. Бой, к слову, породил множество мемов, многие из которых были связаны со стопами Хорхе, которые нещадно отбивались нигерийцам. Камару, конечно же, выиграл, но заставил усомниться в своем доминирующем положении. Но будет ли что-то подобное на этот раз? Дефолтно для наших прогнозов начнем с антропометрии. В этом компоненте все, за счет чего Масвидаль может превзойти соперника, стоит делить на 2. Усман – король своей весовой категории. Существует огромная вероятность, что если бы чемпом в среднем весе был не его друг, то Камару с радостью замахнулся бы на объединение титулов, став одним из самых доминирующих бойцов в истории. У него прекрасная физика, по росту и весу перед боем он значительно опережает Хорхе, а выигрывает Масвидаль лишь в размахе ног, которые ему в титульнике все равно отобьют. Что касается опыта, то да, у претендента значительно больше поединков, но по части 5-раундовых баталий Усман превосходит его едва ли не в 2 раза. Камару прекрасно проходит 25 минут боя, и, по его словам, может биться столько же и по их истечению. Будь то он терминатор какой-то, а не обычный парень из не самой спортивной страны. У Хорхе, как ожидалось, должны были возникнуть проблемы по части дыхалки, но их было не так, чтобы и много. Да, он задышал и опустил руки, но тут скорее короткое уведомление сделало свое злое дело. Теперь же переходим к типичным оппонентам боя. И первый — ударная техника. Сейчас внимательно посмотрите на Усмана, на объем его мышц, технику передвижения. Шикарный бой с Колби. Да, могло создаться ощущение, что у Камару немного ватные руки, но нокаут Бёрнса показал обратное. После ухода Хабиба Усман стал одним из самых доминирующих чемпионов в своей весовой категории, и с этим нельзя спорить. Он значительно прибавил по части резкости и точности выброшенных панчей, старается не застаиваться и постоянно двигается. Справиться с этим не смогли ни Колби Ковингтон, ни Гилберт Бёрнс, ни сам Хорхе. Тем не менее, Масвидалю есть на что рассчитывать. К сожалению, для него мы говорим только про лаки-панч, но и на это у Усмана есть контраргумент в виде его бетонной челюсти, которую относительно подбил лишь Гилберт. Есть ли такие бомбы в арсенале у Масвидаля? Да, есть, но подставляться под них нигериец не будет точно. Не будем забывать и про шикарную технику отбивания стоп, из-за которой Хорхе может выйти с раскаленным стеклом у себя на ногах. Шутка, конечно же, но противопоставить что-то непрерывной атаке на стопы в первом бою Масвидаль не смог. Углубляться в параметр борьбы мы не будем, просто скажем, что Усман разнесет Хорхе, если бой перейдет в партер. У Масвидаля неплохая техника защиты от переводов, а опыт и огромная дистанция боев помогает ему занимать качественные позиции при попытках тейкдауна. Но если все же американец окажется в партере, у нигерийца будет огромный простор для досрочного завершения боя. Хорхе не самоубийца и в партер залезет только в самом крайнем случае. Что же по итогу? В UFC создали еще один повод для усиления наследия Камару Усмана. Честно говоря, шансов на победу у Масвидаля практически нет, что ярко отражают коэффициенты на бой. Возможность досрочного завершения боя мы исключать не будем, однако все же рекомендуем комбинировать ставку на победу Усмана с тоталом раундов. Едва ли бой закончится слишком рано, поэтому лучшим выбором будет победа Камару с тоталом более 2-5 по раундам. Каково ваше мнение относительно завершения поединка? Оставляйте его в комментариях. Не забудьте поставить лайк и подписаться на канал. Скоро увидимся!